Люди пришли в Балаклаву. Реально после команды они начали вот штурмовать здание. Там милиция была внутри, я тут как бы сбоку остался. Потом туда забежали, потом выбежали, потому что там было много газа. И все, и потом газ, когда вышел, начали вот это все бить. Все побили, все покрушили, поломали. И разбежались. За углом там выдавали деньги, стояли, наши ребята это видели. Мы подошли к ним, за что деньги, сразу же все разбежались, рассосались. Уже сейчас, когда есть президент, когда есть легитимно выбранная власть, мне кажется, нужно немножечко другим путем восстанавливать эту справедливость, а не бегать с палками, с закрытыми лицами и трощить в центре города Киева на славу Путина, чтобы ему было о чем говорить. Мне кажется, это не, а не меду. Молодежь белого молота. И правый сектор открещивается, но их молодежь присутствует. Безусловно, они остались сейчас без внимания. По белый молот, вот реально, это молодежь 18, 19, 20 лет, которые сейчас э, выполняют своего рода вот такие вот заказы, которые жили в КМДА, которые приехали со всей Украины. И с этой проблемой нужно тоже будет бороться и каким-то образом выстраивать эти отношения. Люди с палками. Алексей Цупков, восьмая сотня афганцев.